Літо розпочалося, і вже у перший день Новомосковськ святкував свято дня дитини. Молоді та ініціативні співробітники новомосковського трубного нагадали всім містянам, що свято може бути кожного дня. Які сюрпризи очікували на малечу та що вони робили, дізнавалася наша знімальна група. Мишка Пайпик. Именно этот персонаж выбрала Анюта для своего рисунка. Малышка долго ждала этого дня, поскольку знала, что в День защиты детей Новомосковский трубный завод будет проводить праздник, как сказала сама в честь всех детей. Вчера Лара весь день малювала. Я малювала свою семью. И там была я, сестря и мама. Я буду малювать Мишку Пайпика в шапке из... И что, и, что, и что он будет художником у меня. Я хочу, чтобы мне нравятся мероприятия, я хочу, чтобы они проявлялись чаще. Как и всем родителям маме Анечки Светлане Еремеевой, хотелось бы, чтобы их детям уделяли еще больше внимания, чтобы не обделяли праздниками. Ведь детки – это самое ценное, что есть сейчас в нашем мире. А Интерпайп это знает. Изначально только появилась объявление про праздник. Мы уже дома начали там собираться, уже подготавливать какие-то темы. Нам понравилось и в прошлом году, и в этом году тоже. И детям весело, интересно. Играет музыка, как бы весело. Немножко подкачала изначально погода, но солнышко вышло, уже погода наладилась. Лидер молодежного объединения Константин Кравченко также считает, детям в нашем городе уделяют недостаточно внимания. Поэтому активные ребята завода и берут инициативу в свои руки. Сегодня мы этот конкурс добавили еще небольшие атрибутами этого праздника, то есть будем заплетать африканские косички для девочек, ну, для мальчиков по желанию. Будем заниматься бодиартом, будут у нас мастер-классы по воркауту. Ну еще масса всяких разных интересных конкурсов для детей. По Погода нам не влияет. Мы собираемся в дождь и под снегом и в жару. То есть если мы пообещали сделать, то мы делаем любую погоду, несмотря на синаптические условия. Лидер движения за здоровый способ жизни Street воркаут Анна Яросименко больше чем уверена, спортом нужно заниматься с детства. Дети всегда реагируют искренне позитивно. Им это нравится. Это они даже воспринимают как какое-то пошли. Редактор хотелось пожелать счастья, больше радости, больше детских улыбок, улыбок взрослых, чтобы детки больше занимались спортом, учились радоваться каждому дню. Ну, в первую очередь это здоровье, это благополучие семьи, благополучие в жизни детей ну, дальнейшего их личностного становления в этой стране. Для Интерпайпа НМТЗ действительно важно заботиться о подрастающем поколении. Предприятие дает максимум возможностей для раскрытия своего потенциала талантливой молодежи и реализации социальных инициатив активных участников молодежного объединения.